Многие автолюбители, когда слышат стук в подвеске, сразу думают почему-то, что это неисправность стойки. Но это не всегда так. Одна из причин стука, возможно, быть на поверхности, это банально линки. Я вот открутил ее уже, вот видно, что он болтается. И втулка стабилизатора, которая крепится к кузову, вот здесь вот. Вот она, ее видно. Видно, что она изношена. И хотя визуально люфта нету, но поверьте, стук будет в салон. Втулка новая выглядит вот так вот. Заменить втулку несложно. Открутить достаточно вот 2 гайки, снять вот эту линку, заменить резинку и прикрутить все на место. Подъемник здесь не нужен, достаточно домкрата. Также меняется линка новая. И, как правило, зачастую это помогает, стук прекращается. Еще один момент, чтобы снять линки старые из втулки стабилизатора, я брызгаю силиконовую смазку для того, чтобы легче оно снималось. Оно снимается очень легко, когда смазано силиконом. И также потом поставить новую втулку также по силикону будет довольно просто. Надеюсь, мое видео помогло кому-нибудь. Всем удачи на дорогах.